Radyosu'nun Olkanışa Milli Müzikal Премиясы. 20 спикеров и сотни участников. И тема горячая. Здесь обсуждают базу доноров костного мозга. Точнее, ее расширение в федеральном масштабе. В базе национального реестра сейчас 75 тысяч доноров. Эта цифра растет от американской в 80 раз. Сейчас в регионах создают самостоятельные регистры. Свой есть и в Казани. Привлекаем добровольцев. Здесь, в Казани, мы сотрудничаем с Казанским федеральным университетом и типируем их, соответственно. И затем по фенотипу потенциального донора трансплантационные центры могут найти полностью совместимого генетического близнеца. На базе КФУ создана своя медицинская лаборатория. Здесь потенциальные доноры проходят медицинские исследования. Одно из важных – на генную совместимость. Материальную поддержку лаборатории оказывает Русфонд. Деньги на работу врачей, за медицинские процедуры и покупку оборудования. Казанская лаборатория, она уникальна тем, что это первая в стране лаборатория первичного типирования на высоком разрешении. Врач с фенотипом пациента заходит туда и ищет совпадение. Да, вот он нашел пару. Да. Причем на высоком разрешении совпадения это практически 99, что так и есть. Сейчас Русфонд, добровольцы и КФУ совместными усилиями продолжают искать доноров. Ведь чем шире база, тем больше шансов спасти человеческую жизнь. Реакция людей на словосочетание пересадка костного мозга буквально 3 года назад, 4 люди от этого словосочетания падали в обморок. Это очень страшно и все. Сейчас мы получаем в день десяток, как минимум, писем. Потому что для здорового человека это абсолютно нормальная и естественная история, Исполнилось тебе 18 лет, пошел, встал в регистр. Найти добровольцев – дело нелегкое. Этим занимаются координаторы проекта. Материальное вознаграждение донора во многих странах запрещено законом и ВОЗ. Только искреннее желание помочь определяет надежность донора, считают эксперты. Мы можем гораздо больше сделать охват, чтобы на акции по типированию приходило больше подготовленных людей, которые знали о том, что эта акция есть, они уже знали, что такое донор костного мозга, и они понимали, на что они идут, и почему это важно, и как это здорово. Еще один вопрос – где брать средства? Одно исследование на генетическую совместимость в Казани стоит 7 тысяч рублей. В Европе это порядка 2000. Сейчас в Русфонде ищут способы сокращения затрат, а специалисты – новые технологии тестирований. Юлия Муратова, Александр Вольнов, ТНВ, Казань.